Виноград Шардоне. Технический сорт винограда. Цветок обои полный Гроздь средней величины. Длиной порядка 10-12 см. Шириной где-то порядка 8-10 см. Цилиндроконическая, плотная, средней плотности и рыхлая. В результате сильного осыпания завязи. Ножка грозди короткая, древесневевшая. Масса грозди порядка 100 грамм. Я это средней величины диаметром до 10 мм. Округлая, а слегка овальная. Янтарный, янтарного цвета. Это небольшим восковым налетом. Средняя масса грузи до 120-130 грамм. Кожица тонкая, прозрачная. Мякоть сочная, с приятным сортовым ароматом семян в ягоде порядка 2-3. Вегетационный период от распускания почек до наступления технической зрелости ягод награда происходит примерно за 140 дней. При сумме активных температур 2700-2800 градусов. Созревание ягод наступает в конце сентября. Однолетние побеги вызревают хорошо, до 90%. Шардоне без труда растет и вызревает почти повсюду, за исключением крайних северных регионов. В связи с тем, что морозостойкость порядка 25-27 градусов. В то же время в дождливую погоду шардоне может поражаться мелью Относится неустойчивым сортам по, этой, по этим показателям. Поэтому необходимо 2-3 раза опрыскивание значит, как я уже сказал, и сказал, относится к морозо- и засухоустойчивым сортам, что очень необходимо для винограда живителей. Особенности агротехники. При обрезке стрелок оставляют порядка 10-12 глазков плодовой стрелку. Значит, на кусту обычно формируют 3-4 плодовых звена. Значит, в зоне неукрывного виноградовства кусты формируют на среднем штамбе или высоком штамбе 70 или 120 см со свободным свисанием зеленых побегов. В таком случае нагрузка может возрасти порядка значит, при хорошей агротехнике порядка 70 глазков на 4-5-летний куст. Значит, Виноград Шардоне известен отличными своими качествами при приготовлении десертных и столовых вин. Обратите ваше внимание, виноград сорта Шардоне.